Нашому залі, а саме М1 представляє стартап шоу на М1. знову ж таки вибачте за цю тавтологію. і лавіка лавіка, містер Сані, містер Сані два рази не повторюю, не повторюю. поговорку «с корабля на бал»? Так вот, нечто такое же можно теперь осуществлять с помощью костюма для серфинга и прямо с офиса в деловом костюмчике ходить и э, нырять и э, бегать. Раскрываем ось этой Вот же есть после... такой японский виробник под названием Quicksilver Japan, и он разработал специальный водозахисный костюмчик. Вот же вы его одягаете. Его назвал True Wet Suit. И далее прямуете просто с офиса, например, на пляж. Там купаетесь вот этой Костюмчик имеет несколько кольорів, можно обрати синий, можно найти смохин найти. И там на даже кар кармашек водонепроникный также для ваших гаджетов. То есть вы выходите на пляж, в этом костюмчику пройшлися так чинно, благородно, у воды, закупались и потом возвращаетесь, и сухие ночи будут идут. будто и не были на волнах. Ну, знаете, дело в том, что придется вам так на него неплохо сэкономить, потому что стоимость его 300 тысяч ен, а это значит около 58 тысяч гривен. Знаете, также с вдохновением мы будем сейчас смотреть в глаза нашим звездам, потому что они будут рассказывать совершенно странные, необъяснимые вещи. Что такое хвостограмм, друзья? Что это? Хвостограмм? Боже, я не знаю, такие вопросы сложные. Что-то из радио? Хвостограмм – это Инстаграм. Да, кстати, Инстаграм. Это вот это сплошное селфи, которое просто каждые пять минут губы попа, все остальное. Болезнь, в общем. О, хвостограмм <laughs> – это мой инстаграм. Смотрите на ее фоточки котов, еды, э, нового телефона, там сумочки. У меня мозг сейчас взорвется. <laughs> Утром встала, сфоткала и хвостограмм. Там все выставляют свои новые шкарпетки, свои новые туфли. Что я покушала, что поела, какая у меня стрижка. До вы мне вот таким образом только что распиарили свои соцсети, наши звезды, Ах, дорогие, они находят любой только повод им, да, и понимаете, хвостограмма на самом деле есть у каждого, потому что каждый из нас выставляет иногда еду, иногда хочет похвастаться тем, где отдыхает, как живет, где обитает или работает, например. Санки, ты пока разбирайся дальше, а я хвостограмму... А еще 100% как раз наши в парче за всю историю прамы усилит полы виртуал. Майшь идею стартапа, лабракую гроши и успіх успех із с триводному в одном, регистрируйся на idexnescafetra.u и та мой шанс выиграть 100 тысяч гривен від Нескафе в для своего проекта. Грустные новости теперь. Я не знаю, что это такое. Это же плакать плакать мне или нет? У студии. А, Считается, что все девушки, которые делают селфи, они одинокі. И знаешь, они не хотят быть одинокими в этот момент, в момент, когда они сопровождают себя философскими фразами на тему бытия и жизни, и существования и написание Печалька и печалька. Они не хотят при этом выглядят, выглядеть одинокими. Именно поэтому для них специально придумана специальная селфи-палка в виде руки мужской. О, боже мой, куда мир катится! <свистит> до речи, цей дизайн разработали Арик Сны и Джастин Кроу. И назва его монопада, до речи, The Selfie Arm. И таким чином девчина будет тримати цей селфи-стик, ось так, ось, начебто, ее принц тягне кудись у далечинь у замок и таким чином все и подушки будут еза. Только ничего, что у принца несколько зеленый цвет руки. Знаете, отличная новость для всех хипанов, потому что теперь есть переносная стиральная машиночка, которую можно с собой возить всюду и стирать свои вещи, и быть опрятными на протяжении всех трипов, практически под открытым небом. А еще вы можете она... подкачать свои ноги, потому что вода приводится в руки вашими ногами, иначе, ну там есть такая педалька, вы на ней, на натискаете, и таким чином це, ця куля, вона, нагадает, до речи, мяч, такой себе футбольный, mm -hmm. который находится у середине цієї пральной машины, она обртаться разом с вами чтобы рычами да да кстати подходит для всех кто а, в, не пользуется электроэнергией и а, для этого нужно всего там 5 литров кажется, воды так за ну, воду, за всякие мыши засобы то а, есть граммов белого порошко при тем, mm -hmm. еще воескового вода где-то максимум 5 литров вы можете а, побрать например сколько там 5 7 рычей. да да и говорят что а, будет все это ну, осуществляться достаточно быстро но, на самом деле... Три стоимость... хвилини на один процесс, то есть можно сказать, вы поехали как на велосипеде, то есть вы призвели до руху эту педаль и все, поправили, осталось только працювати. А вот на металлоломные свалки приглашаются скульпторы. И тоже их приглашают не просто так, а чтобы они делали скульптуры. Именно так талантливый скульптор из Ирана Хасан Наврози создает скульптуры животных в стиле стимпанка. Это... И наиведомее, что скульптура – это пегас. цей да. крылатый кинь, на красовых форм И при этом он він надихає. не тільки как известно, у муса але людей, которые... То есть на него дивляться пусть да. <laughs> А все это реально сделано из обычного металлолома. А именно металлический инструмент, автомобильные запчасти, mm -hmm. собственно, апцайклинг, как он есть, но только такой себе арт в стиле стимпанк. Нарешті виготовили у Єрусалімі найменшу у світі Біблію, тобто книжка розміром 400 квадратних міліметра на 20 нанометрів, і її дійсно можна порівняти з вушком голки. Да, от а вирізана із позолоченої кремнієвої мікросхеми. О боже, mm -hmm. і в книге... і усього в книзі міститься близько 1,2 мільйона символів, і все це видання було підготовлено до 50-річчя музею Ізраїлю. Тож там а... можна подивитися. И наверное, прочитать эту Библию, но только под микроскопом. Да, и, кстати, будет даже создан документальный фильм, как э, изготовлялась эта книга. Ну, да, вот. Так, так. И действительно уже Высокие интересно технологии. посмотреть. Даже ее нельзя сравнить ни с чем. Четыре години мы были в онлайн, а теперь выходим в оффлайн разом с Лавикой для того, чтобы набраться новых свежих сил, набраться братися каванок и потом вернуться уже завтра у п'ятницу. Ты не против? Да нет, конечно. Я уже готова вам рассказывать о том, какой прекрасный этот молодой человек, как завтра он будет нас радовать новыми интересностями. Просто включайтесь ровно в два часа. Лавика, завтра я отчекаю побачение. Ты просто не видел мое платье. Погоди, погоди, завтра останется все потом. Заправляемся.